Прибегают близнецы с двумя шикарными бабочками. Лена, тебе подарок. Эти бабочки подходят к твоей красивой картине. Мировая трансформация, высший уровень сознания. Пойду прогуляюсь, дочь, мой парк. Оли, какая милая собачка. Елена, наша встреча не случайная, Валентина, запланированная. Елена, я вас приглашаю на презентацию. Я буду вовремя. Валентина. Алло, Елена, вас ждать? А я вас уже жду в кабинете. Мне вам сподобалось. Валентина, я очень чувствительная. Этот турецкий бренд очень. У меня, Елена, для вас подарок. А я вам расскажу историю. Вот она, моего появления. Такой вкусный, горячий шоколад. Но, дорогая Валентина, вначале исцеляем душу.